По поводу ларьков и всяких этих, этих мафов мнение такое, что на центральных улицах должно остаться, грубо говоря, самые необходимые ларьки, может быть, на остановке, в которых есть вода, но не будет пива, не будет алкоголя, не будет сигарет. Э, то есть необходимо, может быть, оставить э, какое-то запечатанное там, печенье, там, чтобы человек перекусил, но ни в коем случае не там, чебуреки, там, шаурма и так далее. Вот. Э, что касается не центральных улиц, то это все как бы, как бы по желанию людей, которые живут именно в этом районе. Э, как, потому что люди иногда выходят с остановки и чтобы дойти домой попасть, им надо делать там какой-то определенный крюк, чтобы зайти в магазин. А человеку нужно купить, допустим, просто бутылку воды, а в округе, например, один ларек, а его собираются убирать. Ну, я считаю, что тут надо просто прислушиваться к мнению людей. Если этот ларек необходим людям, то надо его оставлять. В принципі, для людей саме основне, щоб вони не втратили свою роботу. Тобто, можливо якось знайти паритет між торгівлею і між тим, щоб людям комфортно було жити. Тобто знайти якусь ділянку відведену для такого роду торгівлі. Я проти повністю стихійної торгівлі. Її потрібно вбрати і скорінити з Києва, особливо в метро, це мешає проходу і вот. поставити вендингові апарати. для продажи внутри переходов можно возле торговых центров на улице вот и полностью убрать а кафешки пусть будут но убрать именно стихийные торговые киоски надо убирать и я наверное скажу можно оставить вот они есть в одном стиле эти киоски они хорошо выглядят, и у них не так много пива, сигарет, там больше идет нагрузка на снеки, кока-колу, воду и все остальное. То есть, может быть, аккуратно возле каждого метро по одной штучке можно оставить. Это все нужно убирать, потому что куча выпивки, куча пьяных людей, куча сигарет. Сейчас у нас идет очень новое такое поколение, которое за здоровый образ жизни, здоровое питание. Вот. И я считаю, что это все очень мешает. Вот. И мы как пример тому должны это показать, убрать, и уже чтобы был новый этап в Киеве, в Украине и вообще у людей. Я вижу центр без этих забегаловок дешевых, без старых каруселей откуда-то там состойников. со стойников. Вот. Вижу его чистым, красивым, убранным, чтобы были газончики, чтобы было все это очень человек... ну, адекватно, все как в Европе. В Европе очень все чисто, нет таких нагромождений. Даже если какие-то какие, -то, какие -то лавки с фруктами, они действительно цивилизованные, продавцы адекватные, они не группят, не материться, не матерятся. Вот. Ну вообще, чтобы было больше пространства, наверное, и чистоты. Торговля нужна там всякая вода, еще что-то, но это должно быть рационализировано, систематизировано, то есть чтобы это было не только людям, которые торгуют и продают удобно, а и тем, кто это покупает. То есть то же самое будет касаться и переходов, и остановок, потому что оно занимает очень много места, это нерационально. Как-то должно быть все более управляемо. Но ну, внешне это выглядит еще хуже, чем это звучит, потому что оно все в разнобой. Какие-то вон ларечки, какие-то зонтики, люди с пивом. Но ну, все равно это центр, здесь отдыхают семьи с детьми, здесь отдыхают там несовершеннолетние. И здесь в то же время происходит распитие спиртных напитков. Это, ну, я считаю, не есть правильно. Не устраивают в первую очередь мафы, которые находятся в подземных переходах так как сокращается пространство для прохода людей. Вот, постоянные толкучки, ну, это, скажем так, чревато тех, по технике безопасности, потому что если вдруг какая-то авария, там, пожар, еще что-то, очень опасно. Что касается в центре разных палаточек, таких там с водичкой, я думаю, они нужны, потому что все равно, во-первых, это сезонное, а во-вторых, вот сейчас, если лето, жара, то, скажем так, если нет поблизости супермаркетов, где купить воду, особенно холодную, ну, тоже можно получить и солнечный удар, еще что-то. То есть, поэтому я думаю, что такие палаточки нужны. Ну, по крайней мере, пока у нас нет хорошей инфраструктуры в центре. По поводу мафов и всякой ненормальной торговли. То есть, в некоторых случаях Действительно полезно купить какую-то вещь, и действительно МАФ нужен. Но в другом случае в переходе невозможно пройти. Из-за чего? Потому что везде торговля. Люди спотыкаются, нервничают и все остальное. То есть и за, и против. Требуется реорганизация всего этого дела. Ну и хорошая твердая рука для этого всего. И либо убрать, либо реорганизовать. Далеко ходить не надо, вот э, есть стадион Лобановского. Э, все сувениры, все остальное там есть был магазин. Сделать магазин, постро... построить хороший, красивый магазин с этими товарами. Либо какими-то услугами. Тоже там экскурсии. Насчет мафов хотелось бы сказать, что э, людям, конечно, надо работать где-то. Но, к сожалению, это не сильно хорошо выражено, когда мафы стоят на дороге, на проходах и везде торгуют, чем попало. Между прочим, и не совсем качественно. Поэтому хотелось бы, чтобы было цивилизовано, как во всем мире в Европе. Посмотреть на Европу, как там сделано, и так же само повторить, там ничего плохого нету. А вот у нас слишком очень неприятно смотреть, когда автомобильные скаты лежат, вот, и какие-то неизвестные ребята сидят в палатках. Хоча це не дуже-то виглядає э, приємно. Я вважаю, що кіоски повинні бути якось легалізовані, щоб були, мабуть, якісь магазини для цього відповідні до, кожного, до кожної групи товару. І центр Києва повинен бути прибраний, тому що це є столиця України. До цієї торгівлі оцеї, мафі оці, біля метро, біля всього, вони мішають людям. Я... дуже против этого. Просто их треба убирать, давать какие-то места, давать централизованную торговлю. Я за это, а не знаю я, кто про что думает иначе. По поводу киосков считаю, сильно большое скопление лишнее, конечно. В принципе, я по большому счету против них, потому что они переграждают а, пешеходную зону и, соответственно, Мало куда можно быстро передвинуться, то есть приходится обходить их и так далее. Что касательно вообще нужны ли они Киева, в принципе, я считаю, они нужны по той простой причине, что ну, если я хочу быстро что-то покушать, мне надо, соответственно, место, которое вот я увижу, подойду, возьму там булочку, возьму там сок какой-то, чтобы не идти мне в супермаркет. Они должны быть систематизированы и как-то ну, красиво выглядит, чтобы они вписывались в рамки э, ну, городского вида, скажем так. Я бы хотел выразить свое отрицательное отношение к этому всему, потому что я считаю, что торговля должна быть организована. Как возьмем, например, страны Евросоюза, в которых я был, Германия, Австрия, Швейцария. Ну, вы нигде такого не увидите, потому что там это все более организовано, более как бы скомпоновано все, потому что вот идешь, натыкаешься на эти ларьки и просто, ну, даже неловко как-то, ну, неудобно все это, некомфортно. Нужно делать обычные магазины, которые в зданиях арендованы, потому что это все ну некрасиво особенно очень сильно много сейчас появляется вот даже возле моего дома на газонах уже стоят мафы мешает людям то есть зеленбуд старается там что-то делать а они раз и угробили а возле метро такое особенно взять петровку вот такие вот метрополитены очень сильно мешают людям и главное что, ну, и что они там еще продают неизвестно если это в каком-то таком культурном русле, скажем так, что это организовано, красиво, подано, и э, тогда это как бы я не против э, вот этих вот киосков, понятно, Ну когда это рядом мусор и все остальное, естественно, что можно сказать, что здесь отсутствует гигиена какого-то питания. То есть это не должно присутствовать такое, тем более в центре столицы.